покоен, прочен или бог, на диво слаженный вазок. Сам граф отец ни раз, ни два его попробовал сперва. 6 лошадей в него впрягли, фонарь внутри его зажгли. Сам граф подушки поправлял, медвежью полость в ноги слал. Творя молитву, образок повесил в правый уголок и зарыдал. Княгиня, дочь, куда-то едет в эту ночь. Да, рвем мы сердце пополам друг другу, но, родной, скажи, что ж больше делать нам? Поможешь ли тоской? Один, кто мог бы нам помочь теперь? Прости, прости, благослови родную дочь и с миром отпусти. Бог весть, увидимся ли вновь? Увы, надежды нет. Прости и знай твою любовь. Последний твой завет я буду помнить глубоко, в далекой стороне. Не плачу я, но нелегко с тобой расстаться мне. Увидит Бог, но долг другой и выше, и трудней меня зовет. Прости, родной, напрасных слез не лей, далек мой путь, тяжел мой путь, страшна судьба моя. Но сталью я одела грудь, гордись, я дочь твоя. Прости ты, мой край родной, прости, несчастный край, и ты. О, город роковой, гнездо царей, прощай.